Набор из двух кружек «Мишки с корабликом», объем 350 миллилитров. На кружках изображены винтажные мишки в стиле американской художницы Жанет Кроскамп. Их интересно разглядывать, много мелких деталей, корабликов, головных уборов, бабочек. Кружка смотрится очень стильно. Цветовая гамма от бежевого до карамельно-золотистого. Поверхность глянцевая, стеночки очень тонкие и белоснежные. Глядя на такую интерьерную кружку, можно придумать целую сказку для своего ребеночка. Кружки смотрятся чрезвычайно интересно, стильно и качество на высоте.